Межпозвоночные диски выполняют амортизирующую функцию. Диск состоит из фиброзного кольца и пульпозного ядра. Грыжа возникает тогда, когда фиброзное кольцо разрывается и пульпозное ядро, которое находится внутри диска, смещается к наружу. Попадая в спинномозговой канал, механически воздействуют на спинномозговые нервы, либо на ткани самого спинного мозга. Постепенно патологические изменения в диске нарастают, в связи с чем усиливается боль и, возможно, нарушение чувствительности. На раннем этапе заболевания возможно остановить данный патологический процесс с минимальными затратами сил и времени. Основной процент пациентов это люди, которые не испытывали тяжелой физической нагрузки, не поднимали тяжесть, а обычные офисные сотрудники, которые большую часть времени сидят на работе, перед компьютером. Группа риска начинается с 25-летнего возраста. Соответственно, не игнорируйте даже небольшие приступы боли в спине, если попадаете в эту возрастную группу. Лучше обратиться к специалисту для того, чтобы исключить серьезное заболевание. Есть два подхода в лечении межпозвоночной грыж. Это оперативное и безоперационное, то есть консервативное лечение. Встречаются случаи, когда без нейрохирургии не обойтись. У человека прогрессирует слабость в ногах, он не может самостоятельно передвигаться. Нейрохирургия при подобных случаях незаменима, но после операции пациент всегда нуждается в профессиональной и длительной реабилитации. Необходимо после операционному пациенту сформировать глубокий мышечный корсет позвоночника. Это необходимо для избежания подобных рецидивов в дальнейшем. Чаще всего грыжа межпозвоночного диска возникает медленно, на протяжении месяцев, а то и лет. И пациент все это время может чувствовать себя нормально. Но если у него возникла боль, это не значит, что грыжа появилась именно в тот момент или резко увеличилась в размерах. Такие случаи в практике встречаются, но они редкость. Соответственно, удаляя грыжу, не происходит излечение позвоночника, а пронение острой критической ситуации, которая требует данного вмешательства. Но для излечения восстановления позвоночника после операции необходима дальнейшая консервативная терапия. В здоровом позвоночнике, когда межпозвоночный диск достаточно эластичен, получает адекватное питание из окружающих тканей, Грыжа не возникает без каких-то экстремальных нагрузок или травм. Безоперационное лечение подходит пациенту в большинстве случаев. Консервативная терапия достаточно успешно купирует болевые ощущения даже при наличии крупной грыжи, уменьшает воспаление, укрепляет мышечный корсет позвоночника и самое главное позволяет предупредить повреждение межпозвоночных дисков в дальнейшем. Пациенты спрашивают меня, имеет ли смысл мне лечиться безоперационно, если это не приведет к уменьшению размера грыжи, если проблема с грыжей решена не будет. И приводит аргумент, если меня прооперируют, уберут грыжу, то позвоночник будет здоров, это является заблуждением, поскольку грыжа ⁇ это следствие нарушения функции позвоночника. Операция не уберет причину, операция не восстановит функцию. После операционного вмешательства проходит от 1 до 3 лет, и пациенты довольно часто обращаются к нам с повторными жалобами. А при обследовании обнаруживается новая грыжа или рецидив грыжи в прежнем сегменте который был ранее прооперирован. Почему это происходит? Потому что питание межпозвоночных дисков не было восстановлено. В подобном случае операции могут быть многократными. И с каждой операцией позвоночник будет терять способность восстановить двигательные функции все больше и больше. Поскольку любая операция ⁇ это травматизация позвоночника приводящая к рубцовым изменениям. Данное изменения обрекают пациента на ограничение подвижности позвоночника в том отделе, где была выполнена операция. После любого оперативного вмешательства на позвоночнике пациенту необходимо пройти курс соответствующей реабилитационной программы. Реабилитация повышает эластичность, подвижность тканей позвоночника и формирует мышечный корсет который позволит разгрузить позвоночник в дальнейшем, то есть распределить нагрузку равномерно на все сегменты.